Это акула. Оу. Мы идем смотреть на рыбок в аквариум в католике. Первым делом идем в голубое здание смотреть на акул. А Здесь есть и пингвины, и разные рыбки, и морские коньки. Но мы хотим акул. О, там Добрячок, морской котик. Такой А может тот соседний? Какой его пингвинчик? А Любомир выше королевского пингвина. В этой части аквариума очень темно, как будто мы на дне океана. Что там такое? Ничего. А сюда за А вот тут Миленькие рыбки, может пирани? Такой темноте можно представить, как скаты живут на дне океана. Ну какие глазки, да?

Маша Креви. А, Ой-ой-ой-ой. у этой, да, выражение лица даже другое. Это какая-то пятнистая? Снимает, да? Или такая рыбка с добрыми зубами? Страшно! О, -о, -о смотри, какая тоже добрынка! Не спеши, не спеши! Я все в Это раки или креветки? Ого! Аквариум продолжается на потолке. А это морские звезды в Патрике. А что здесь происходит? А здесь ничего не Ого, какая тень. Тут тоже темно. Прямо как на дне океана. Нет света. Крабик, ты куда? Ева, смотри. А вот и друзья этого крабика сидят большие. Тоже как он. Рыба прилипла. Отлипла. Еще раз прыгнем. Ой, какие красивые медузы, как они танцуют. Ну, но повстречаться с такой в море не хотелось бы. Как ужалит, ой-ой-ой. Какая добрая где? Ну, где? Где была балаван? Ой, какая красно-розовая патрик. Иван, устрицы сюда, да? Или как эти? Это устрицы? смотри, как шевелит своими щупальцами, не знаю, как правильно это называется. А цена на все мои штучки, но и А то Актиния сейчас словит тебе своими щупальцами. Желтые, да? А, вот это в полосочках. Ой, это смотри еще какая. А, вот, вот эти, да-да-да, вот эти оранжевые, как мультики, видишь? Мультики вот такие рыбки есть. Куда спрятались? О, вот, эти вот. вот эти вот оранжевые с белыми полосками. Как Смотри, они светятся. Прямо от них свет такой неоновый сон. Желтенькие морские коники. Кто на них катался? Русалочка, Лита Мермейт. Да? Вот мы сейчас увидим русалочки для того парня. Сколько на килограмм это насепочка? Веселая рыбокрылатка. Кого-то мне это рыбка напоминает. О, Немо і Дорі. Ты самые любимые рыбки, да? Скорпион фиш. И Ева хочет ската потрогать. Да? А скат проплывает специально, чтобы все его трогали.